Садись сюда. Так, сутулиться и скрипит зубами, да, вы говорите? Хорошо. Какие-то травмы были? Да, была страшная, упала, на диване прыгала, и на стеклянный низкий столик упала прям лицом, нос, перелом носа, но не знаю, каким-то чудом без смещения. То есть ни операции не было, ничего, но больницы. То есть прям перелом носа был? Да. Ага. Значит, смотри, мы сейчас будем проверять тонус твоих мышц. Хорошо? Я тебе буду делать небольшие команды. Например, смотри, ножку так согни и вот так ее удерживай. Я буду вниз давить, а ты сопротивляешься. Хорошо? Давай, держи. Понятно. Держи. Давай. Не держит. Еще раз. Не держит. Хорошо, давай эту ножку. Держи. Не держит. Держи ручку. Я буду вниз, ты сопротивляйся. Слабость. Давай, сопротивляйся. Слабость. У нее снижен тонус. По крайней мере, флексоров. Сейчас мы еще посмотрим. Экстензоры. Пяточкой к попе дави. Экстензоров тоже. Дави. Да. Опускай, все. Опускай. Значит, что такое тонус и как мы вообще... То есть у нас у мышцы есть две функции. Одна вот просто сокращение, когда она двигает ногой. А другая тоническая функция, когда, например, она заняла какую-то позицию, и она должна эту позицию удерживать. Это разные режимы. Мы проверяем как раз режим тонический. Да? То есть мы смотрим, как нервная система может удерживать позу. Представьте, что мы когда стоим, если нас толкнуть, мы должны для того, чтобы не упасть, тонус изменить. Да? Или мы когда подворачиваем ножку, мы должны, растянутая мышца должна ответить. То же самое здесь. То есть как будто бы вот эта мышца растягивается, я ее растягиваю. В ответ она должна дать усиление тонуса. У нее этого не происходит. Держи ножку. Теперь к вопросу, почему она сидит в таком положении? Потому что тонуса нет. И тогда ей будет тяжело удерживать любую позу. Да. Ну, то есть любая статика для нее будет проблема. Постоять, посидеть, она будет все время как бы... Она будет искать опорные точки, она будет хотеть прилечь, ну, то есть разложить себя так, что... Все. Теперь, скрип зубов. Для чего, как? Покажи зубки. Не так, сделай. Да, у вас небольшое нарушение прикуса, да, формируется. Угу. Теперь мы посмотрим. Очень часто, когда тонус снижен, детки как-то себя компенсируют. Есть три зоны, которыми детки компенсируют. Это стопы, тогда будет вальгус. Это зубы, тогда будет нарушение прикуса или какие-то тут парафункции, ну там скрип зубами, жевание ручек, что-то там все время будет происходить, подгружать как-то эту. Мы посмотрим, может ли она компенсировать зубами. Сожми зубки крепко и держи ножку. И тонус меняется. Держи. Видите, да? Ты чувствуешь, меняется тонус? То есть эта зона компенсации, она будет компенсировать вот эту свою тотальную гипотонию, она будет подгружать зубочелюстную систему, и у нее будет формироваться неправильный прикус, потому что этот прикус занят обслуживанием вот этой травмы какой-то. Мы сейчас найдем. Либо это что-то в родах, либо это вот та травма, перелом носа. Сейчас будем делать волшебство. Хочешь? Маджик, да. Надо будет положить вот так ручки, вот эту ручку на нос. Да? Зубки не сжимать. Я посмотрю, поменяется ли тонус, если она положит руку на переносицу. Держи. Конечно же, будет меняться. Вот. То есть мы себе даем сразу же очень быстро, мы пришли к тому, что нос, вот травма носа, очень часто травма носа создает вот такой эффект. То есть мышцы выключаются, и ребенок нет тонуса, да. Проверяем. Держу. Сила. Держу. Сила. Держу. Сила. Прекрасно. Держу. Сила. Посмотрим, как она сядет. Как-то по-другому она села, нет? Конечно. Давай 5.